принципе, не важно, что вчера был снегопад у нас. Вид с окна. Нормальная весна. Снегопад лес до 100 метров скрывает. Сегодня утром минус 16. 5 апреля. Погода продолжает развлекаться. Сейчас минус 16,8. То есть снега у нас в принципе не уменьшается особо. Зато пол России половодье заливает. То есть весна скоро. И мы ждем весну через месяц. В нас крепко сидит культурный код охотников-рыболовов наших предков. Мы его не продали. Поэтому начинаем и готовиться к весенним страданиям. Дрыга, блин! Однако. На елку прошу не смотреть. Как нормальный российский ленивый мужчина, если бы я был холостой, я бы ее вообще не разбирал. Новый год прошел, ну подумаешь, до следующего Нового года нам год ждать. Но так как я в свое время женился, приходится убирать. Когда к 8 марта, а когда и... Ну в этом году к 1 мая. Беру обязательство убрать. И на этой охоте-рыбалке, ну никак не обойтись, блин, без бродей. У нас-то в нашей местности сапоги-то крайне важная вещь. И хороший сапог большую роль играет. Ой, вот тут бродни-то и нужны. Пожалуй, это основной атрибут. Волей и случая в прошлом году мне пришлось испытать 3 вида сапог этих бродней. Поэтому выскажу свое личное мнение об этих ребятах. Сначала вспомним тобольские сапоги, бродни. Достали современные сапоги. Раньше при Союзе 2 года служили худо-бедно при ходьбе по тайге. А сейчас год это максимум. Эх, новые придется. Спросил, дайте российские посмотреть. Сказали, российских нету. Ну, они, говорят, 2 года работают, в отличие от ваших. Ну, попробуем заказать в интернете. Это у тебя карта памяти. Российские бродни купил. В интернете. В наших магазинах их нету. Решил для сегодня, для сравнения, поносить российский сапог. Мать его за ногу. Кто из них придумал? Что засовывать? Что-то хреновато. Да, пожалуй, вот эти черные тобольские сапоги бродни самые хреновые. В том смысле, что голенища твердоваты все-таки. И когда сжимаешь ногу, вот сгибаешь, блин, и здесь зажимает, и здесь натягивается. За сегодняшний день ходил, ноги из строя вышли. А учитывая, что еще вчера на лодке в этих собаках ездил, потом шевельнуться не мог. Она нельзя сказать, что твердая. Российские когда-то, советские когда-то были, вообще ногу сжал и тут артерию пережимала насмерть. Этого такого нет. Она вон, ну, есть небольшая мягкость, но недостаточная. Сегодня я 2-3 часа катался на лодке на озере. И потом встать не мог, у меня суставы практически вышли из строя. Затекли ноги и все, хана. Суставы перестали двигаться. Все сосуды были пережаты. Короче, хреновые. К самым замечательным сапогам я бы отнес, конечно, бродни сапоги из ПВХ. Вот такие бродни, которые на мне сейчас обуты. Отличная штука. Сколько мы их понакупали с дядей Валерой. Причем они российские, всякие. В основном они были российского производства. Главный плюс – мягкие голенища. Спокойно ногу можно засунуть, легко ходить, и суставы ног не пережимает. Ни при движении по тайге, ни на лодке.
Но у них есть очень большой, громаднейший минус. Крайняя слабость на пробитие. Дырявятся за милую душу. Туда входить чуть не 100 метров. Тогда лучше перелезу. Ха! Мать моя. Фу. Ни хрена себе. Приключенницы. Ну вот, не успела от избушки километра отойти, как уже супер подлянку получил. Продырявилась. Мать ее за ногу. Слабые сапоги, слабые. При больших плюсах этих сапог, в принципе, один минус. Вот эти тонкие, блин, так слабые. Тюкнул в кустах где-нибудь на сучок и кирдык, дырочка. Поэтому, когда год служат, слава богу, а то и один сезон. Все-таки вот эти сапоги с тонкими голенищами. Когда ездишь на лодке с согнутыми коленями, в легкую их меняешь, то бишь одну вытянул, вторую подогнул, наоборот. И поэтому не устаешь. И ходить, в принципе, напряга нету. Пожалуй, зря их критикнул. Может, они слабоваты, из-за этого тонкие. Вон, как купил в тот же сезон весенний, бац, пробил. Ну, заклеил и ничего. Второй сезон сходило. Правда, вот здесь на сгибе они слабые, то бишь их постоянно голенища надо выпрямлять. Если на зиму оставишь, почти гарантированно там где-нибудь дырка будет. Но функционально, вот, пожалуй, лучше, чем с этими толстыми голенищами. Если ты не чисто в трусах ходишь, а что-то одето, она и тепло тоже помогает сохранять. По крайней мере, в начале зимы я ездил, и ничего. И, наконец, Бродни Тигар. Неожиданно один товарищ, Андрей Суслов, вчера Вася приехал, говорит, на, сапоги получай. Ну, я на всякий случай написал ему ночью. Я говорю, продаешь или что? Он говорит, нет, не продаю. Говорит, мне пофиг, что ты там скажешь, главное, правду скажи. Резиновые сапоги Тигар выбрали лучшую обувь, сделанную вручную в Европе. Фу, нашли чем хвастаться. Скоро Африка обгонит. Сделан из натурального каучука. Целлофан точно европейский, дырявый. В принципе, Бродни придуманы. Основная цель – защитить ноги от влаги в экстремальных условиях, там, где вода может быть до колена, а то и выше. И когда разные виды сапог, все начинается от удобства от их обувания. Так, ну что? Ох, держать распущенными, но потом я их сложу. Главное, чтобы там они не застряли. Так, ну в середине какая-то узкость есть, но там мягкий, поэтому проскочили. Верхняя часть достаточно мягкая. Так, а вот эта херня, она что, для лилипутов придумана? Она до сапог не дотягивается. Мать их за ногу. Братья славяне что, такие мелкие, что ли, выродились? Под европейцев легли? Или это не так экономят? Простая матерчатая лента. Бантиком завяжем. Надеюсь, они там каждые 5 минут развязываться не будет. Ну, где-то так. Голенища этих Бродней достаточно толстые. В холодную погоду, кстати сказать, большой плюс. Ногам прилично тепло. Вроде даже жарко ногам. Тепло сохраняет точно. Я вот сейчас иду, вон 50 метров еле-еле прошел. Пока шли, я особого веса, что они тяжелые, легкие, не ощущал. Просто шел и все. Но бедрам что теплее, это точно. Потолще. Потолще, да. И материя тут, по-моему, потолще. Водой болото наполняется по полной программе. Ой-ой-ой, ни хрена себе. Вот тигар.
Тигар, блин. Блин, все-таки толстая резина вряд ли сильно хорошо. Голенища толстоваты за счет того, что материя толстая. Слушай, ты вроде вчера прочитал, что их сгибать нельзя. А не сгибать это нафиг они вообще нужны. Замыть эти ноги. Ух ты! То, что они теплые, откровенно, я пошутил. Столько сапог носил, ни разу такого не было. Тепло сохраняет. А сгибаться не хочет. Блин. Ну, европейцам тепло нужно, конечно, раз отказались от газа российского. А, да. Так что им и трусы, и сапоги, и все теплое надо. Да. У меня где-то в каталоге видел это меховые трусы, это можно выписать. Им что ли на экспорт дать? Пиндосы на свое время ножки Буша развалились сначала, а потом... мы сами вообще-то развалились. И потом нас ножки Буша послали, блин. А мы давай трусы им меховые посылать будем. Хреново сгибается. Ну, доставай глицерин, это, обтирать. Ты хочешь сказать, что югославы думают, что кто-то в России будет глицерином мазать? Да нафиг. Такие сапоги, в принципе. То, что она толстая, тепло дает, но снимать хреновые. Ладно. Надеюсь, до завтра поставлю сушиться наверх. Не полопается? Если больше 25 градусов не будет. Посмотрим. Так, от печки 1,5 метра. 1,5 и не сгибаются, а висят. Да. Правда, замучаешься каждый раз так. Ну, температура, надеюсь, не больше 25 под потолком. Тепло вообще-то натопили. Ну ладно. Надеюсь, не 1 000 000 градусов. Я смотрю, ты замерзать тоже начал. Да. Меня тоже дрожь стало брать. Холодрыга. Ладно, поход закончили. Одну пару сапог потеряли. В смысле, Валерий Батькович кучу дырок там понаделал. В тонких этих. Ну, я в тонких приехал. А Валерию Батьковичу эти тигара подарил. Иностранная. Тигар. Югославия. Они там написали, сам читал, тепло дают. Тепло не ощущал. При 0 градусов хрен ощутишь. По-моему, как застынет, так еще холоднее становится. От ветра спасает лучше, если уж так считать. Ну. Но все равно тоже мерзнет. Мерзнут, конечно, что там. Это только на первый взгляд кажется, что у меня к весне выбор большой. В реальности эти черные жесткие, эти замечательные, но, блин, деревятся, и с ними ходить, блин, неохота попадать. Холодная вода, она как огонь, жгет ногу. Эх, так что эту весну большая вероятность, что встречусь с тигаром. Ждем весну.